Всем привет! Сегодня я хотел сделать небольшой обзор на M-Bot для зомби -ферма. Что он может делать? Сейчас его запустим. Запускается наш бот. Здесь есть одноклассники Facebook и ВКонтакте. Я играю в ВКонтакте. Выбираем ВКонтакте, здесь вводим свой логин, свой пароль. Делаем авторизацию. Потом нам выбивает такое окошко. Поэтому кошке надо поставить интервал, чтобы бот переходил наш по островам. Я всегда ставлю 4, так как у меня интернет нормальный. Нажимаем запуск. Ждем пока запустится бот. Бот немного долго запускается. Первый раз потому что надо ждать. О, запустился бот. Вот пишет. Приняли 48 подарков. Надо выбрать все острова, которые у вас открыты, и еще вы с ними хотите делать. Так как я уже раньше пользовался ботом, я ставлю выбрать все. Или загрузить. В данном случае загрузить. Нажимаем загрузить. Этот у меня остров открытый, но он в пещере. Он работать не будет. Еще ждем. Бот наш должен пойти собирать урожай. Вот, переходим на альфа. Переходим на домашний, крутим рулетки. И вот этом прочь. <coughs> так, останавливаем бота. Смотрим, что мне бот принес. Так, зомби ферма. Открываем. Ждем пока загрузится. У меня в зомби ферме 1082, наверное, уровень. да, вот. Смотрим, как, как он насадил. Вот. Рулятки он подкрутил. Сейчас покажу, например. Вот. 21 час. Вот. Сколько у меня? 5 миллионов 32 тысячи и 2 миллиона 881 тысяч. В следующем видео я сниму, как можно это все быстро обменять. Всем спасибо, до свидания. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.